Первое. Бронхит и воспаление легких. Смешайте 40 грамм порошка черного перца, 40 грамм порошка семян кориандра, 30 грамм поваренной соли. Все тщательно разотрите и добавьте горячей, но не кипятка воды. И размешайте до консистенции кашицы. Смазывайте на ночь грудную клетку и укутайте теплым шарфом. Повторяйте ежедневно до полного выздоровления. Второе. Гайморит. Насыпать в кастрюлю 500 грамм поваренной соли, лучше крупного помола, подогреть ее до 40 градусов, пересыпать полотняный мешочек и держать 30 минут на лбу, между глазами. Когда соль остынет, снова подогреть ее до такой же температуры и процедуру повторить. После этого нельзя выходить на улицу. Затем приготовьте настой. Возьмите 2 столовые ложки сухой измельченной травы золототысячника и 1 столовую ложку травы тысячелистника. Дайте настояться, укутав 2 часа. Процедите. Этим настоем 3 дня полощите горло и втягивайте его носом. В конце 3-го дня обязательно введите в обе ноздри порошок черного перца, чтобы хорошо прочихаться. Третье. Простудные заболевания, цистит. Вынуть из изюма косточки и вместо них положить в каждую изюминку по 1 зерну черного перца. Принимайте по 1-2 изюминки до 4 раз в день за 30 минут до еды. Этот же рецепт хорошо помогает при камнях в почках и мочевом пузыре. Четвертое. При высокой температуре, ангине и насморке. Возьмите 100 грамм порошка черного перца, залейте 1 литром растительного масла. Варите на слабом огне 30 минут, периодически помешивая. Втирать в грудную клетку, горло, область носовых пазух. Берегите себя и будьте здоровы! Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.